Я все же считаю, что счастье в мелочах. Не так ли, Женя? Возражу. По мне, мелочей в жизни нет. Все важно. Ну вот, надо что-то делать. Тоже так считаю. Школа сегодня закрыта, не у кого помощи просить. Сторож в отпуске. Тогда выход может быть таким. Нужно найти... Сторожа? Лестницу, да подлиннее. Здравствуйте, мы хотели бы купить лестницу. У вас ее нет в продаже? Лестницу? Какую? Железную? Я бы и сам с радостью купил. Да еще и железную. И остался последний человек, у которого можно было бы попросить лестницу. Это был человек искусства. Сапожник без сапог. Портной без шта. Здравствуй, музыкант. У тебя нет лестницы? Привет, друзья. А зачем она вам? Да так, для одной мелочи. Мы играли в бадминтон, а лаванчик залетел на крышу. Мы хотим достать его с помощью лестницы. У меня, к сожалению, лестницы нет. А зачем она мне? Бесконечность все равно не покоришь. А нужно ли покорять вечность? Мы и есть порождение вечности. Вечность есть в каждом из нас. Ну и скажите мне, допустима ли полемика о достижении... Не трожь мою гитару! Это мелочь. Это ничего. Мелочь, не мелочь, а лестница бы не помешала. Пошли иска. О, привет, друзья. Загораете? Не лето-то уже, не пора. Здравствуй, дядя Петя. Мы бы и не думали загорать, если бы у нас была лестница. Это как-то. Подобрались бы выше к солнцу, и загорать бы не пришлось. Ну, друзья, я вот вас выше, но ничуть не загорел. Так что стремянка-то вам не поможет. Или вы, простите-то, заодно с тем воришкой металлолома? А это кто? Что случилось? А, есть тут такой человек. Ходит, все железное крадет. И ладно бы всякий мусор. А он перешел на люки, столбики, светофоры. Забота-то о природе — это хорошо. Но все-то в меру должно. Ну раз так, лестницы нам не видать. Печально. Значит, пока без бадминтона. А, идея. Вы-то подберите с железной дороги участок рельс и используйте его как лестницу. Я вам помогу. Хм, лаванчик, мелочи. А все-таки мелочей нет в жизни. Ты права, Женя.